чем я вообще занимаюсь? Всем привет, меня зовут Кристина и добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы с вами в необычном месте, на кухне. Не так давно в Пинтересте я наткнулась на брелочки и елочные игрушки. Это Кристина из будущего. Сейчас я здесь рассказываю 500 миллионов лет о том, что мы будем делать поделки из соленого теста. Но, как вы понимаете, план провалился, получилось отвратительно. Итак, мы имеем вот такую вот штучку, дрючку. Сейчас посмотрим, вообще затвердело ли это, потому что мне кажется, что нет. Ребята, оно даже не застыло. Поэтому я купила самозатвердевающуюся глину, и все остальные действия мы будем делать именно с ней. Давайте приступать. Приятного просмотра. Я надеюсь, что это видео замотивирует вас сделать тоже поделки какие-то, и, может быть, подарит немножко новогоднего настроения. Вот. Все, let's go. Вот такая вот самозатвердевающаяся глина. Air Dry Clay от фирмы Jovi. Я не знаю, вообще нормальная эта фирма или нет. Просто я заказала самую обычную глину на Wildberries. Стоила она в районе 300 рублей за полкилограмма. Думаю, на первое время мне это хватит. Я, сейчас переставлю камеру. Вы будете видеть только мои руки. Вот. Потом я включу таймлапс и просто будете наблюдать за тем, как я что-то делаю. Все, let's go! Заранее я вырезала из бумаги трафареты и уже по ним на раскатанной глине делала элементы. Это оказалось очень легко. Затем я просто брала водичку немножко на пальчик и сглаживала углы, чтобы они были не такими острыми после высыхания. Благодаря этой глине также получилось сделать довольно-таки сложные для меня элементы. Это объемная лошадка, кренделечек и так далее. Вот, конечно, там некоторые элементы впоследствии разбились и немножко деформировались, но сам факт того, что это можно сделать, он есть. Ну что, ребята, я могу похвастаться. Я потратила примерно половину упаковки глины, и вот что у меня получилось. Посмотрите. Оператор, снимай. Такая вот красота получилась. Я вообще безумно рада, капец. Так классно. В целом даже время провести классно было. Под конец у меня уже начала затвердевать глина на воздухе, так как она застывает на воздухе. Я просто добавляла водичку и месила ручками тесто. Вот, в целом ничего сложного, очень приятно, как будто бы работаешь с настоящей глиной, просто ее не нужно обжигать. Не прошло и недели, как я снова с вами. Фигурки уже высохли давным-давно, у меня просто не было времени, к сожалению, их разукрасить, но сегодня суббота, вечер, выходной, поэтому я готова приступить к раскрашиванию. Затем мы это все покроем лаком, и уже потом будут готовые изделия. Вот, осталось прям совсем чуть-чуть. Извиняюсь, что я без микрофона. У меня все село. Все спонтанно, все как обычно. Вот. У меня здесь кисточки, акриловые краски, немного водички, импровизированная палитра и мои изделия. Сейчас будем разукрашивать. Добро пожаловать в начало моего конца. Сейчас я расскажу вам об ошибках, которые я сделала при разукрашивании и при покрытии лаком этих изделий. Советую не делать этого вам. Прежде всего, нужно прошкурить игрушки, убрать все заусенцы, все бугорки, все морщинки, которые вам не нравятся, потому что впоследствии от них никак не избавиться. Я почему-то этот шаг пропустила, понадеялась на лак, но оказалось, что ничего не получится из-за этого. Красила я игрушки в 2 слоя. Элементы брелков, из-за того, что у них есть отверстие посередине, я просто брала на апельсиновую палочку и разукрашивала их так. Получалось в целом удобно, но советую вам так не делать, прокрашивать сначала одну сторону, а затем другую, потому что краска может просто приклеиться в моем случае на пергаменте, и затем вы уже не сможете их оторвать в целости и сохранности, и придется что-то подкрашивать или убирать. Вот здесь вы уже можете видеть мои разукрашенные игрушки, элементы. Тут, конечно, все на ваш вкус и цвет. Затем я беру акриловый лак и начинаю покрывать это все толстым жирным слоем. Из-за этого у меня потрескался лак
в процессе сушки, и получилось не очень фэнси. Я не знаю, как это решать. Ну, просто в следующий раз я бы, наверное, использовала либо топ для ногтей, который застывает в УФ-лампе, либо использовала бы эпоксидную смолу. Здесь я показываю тоже небольшой лайфхак, как я покрывала лаком свои игрушки, и чтобы они высохли. Это не 100% рабочий способ, так как я добавляла слишком много лака, и он затек на веревку в том числе. И потом, когда я уже убирала элементы с веревки, у меня просто в некоторых местах откололся лак и откололась краска, и приходилось опять-таки все подкрашивать. Такой вот у меня итог получается. Такие вот у меня готовые уже почти элементы, теперь остается их только собрать. Да, вот я супер радуюсь. Для того, чтобы мне собрать мои брелочки, мне потребовались ножницы, веревка и кольца. Я просто брала, делала узелочки, начиняла их элементами и затем опять-таки завязывала. Потом уже все привязывала на эти колечки. В целом все просто, тут уже тоже на ваше усмотрение все. Такие вот готовые у меня элементы получились, такие вот игрушки милые, прелестные. Я думаю, что они получились бы у меня еще лучше, если бы я следовала своим же нынешним советам. Это была первая партия таких игрушек, мой первый опыт. В целом мне очень все понравилось, на самом деле, несмотря на те ошибки, которые я допустила. Вот, желаю, чтобы у вас тоже все получилось и доставило это все вам удовольствие. Спасибо за просмотр и всем пока-пока!